Всем привет, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание на воске». Давайте посмотрим, что гремит, что стучит, кто на вашем пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог уже ступает. О самых скорых событиях и людях, которые придут в вашу жизнь. Я начинаю, заранее вам шлю свое спасибо. Смотрите на огонь, на поверхность воды с воском, на узоры чаши на дне. Все, что угодно, чтобы приостановить свой внутренний диалог. Повторите вопрос от себя. Что стоит на пороге? Что входит в вашу жизнь? Какие события, люди, ситуации, важные события и перемены? Так, у вас с кем-то конфликт затухает. Вот здесь вот первая сцена, похожая на конфликт на фоне материальной. Здесь кто-то, второй человек, очень говорливый или разговорчивый, или вот слова льются из этого человека. Конфликт может происходить на материальную тему, либо это денежная тема, как я уже сказала, но он затухает. Вот как резко возник, каплю не успела даже озвучить, так и резко затухает. Вот, то ли, я не знаю, что-то или кто-то мешает конфликту разрастись, и он сразу приостанавливается, затухает, перестает быть. Вот тематика здесь, как я сказала, скорее всего, денежная, вот на какую-то денежную сумму, что ли, поспорить. Три человека, раз, два, три. И один из людей материально более устойчив, так скажу. Так, замерло все в неком напряжении. В ближайшем будущем, знаете, какой-то вот непонятный неловкий момент или какая-то неловкая ситуация, что ли. Вот которая... И вот все замерли и не знают, как реагировать. Случится. Вы кому-то постоянно оказываете сопротивление. Либо вы женщина, либо вы вот с какой-то женщиной как будто вот энергетически боретесь. Как вот... Как называется? Когда перетягиваете руку. Борьба руками. Не бодибилдинг? Нет, не бодибилдинг. Прошу прощения. Я блещу своим умом. Но это происходит не физически, а как будто бы энергетически. То есть или словесно, например. Вот, интеллектуально. Такой момент напряжения. Так. Вот человек помладше спорит с человеком постарше. И здесь есть все основания спорить. Вот человек постарше может сказать что-то вот объективно, даже не глупое, а, например, необоснованное. Вот такое настроение здесь у события. Опять женщина, к ней направлено большое количество эмоций и чувств. Женщина, которой вы испытываете какие-то эмоции, чувства. И опять это иллюзия. Слабо прорисовывается. Смотрите, человек к Луне стремится, она еще и растущая. Человек вот себе навыдумывал и стремится всячески к какой-то несбыточной ситуации. Погоня за иллюзией и еще и, знаете, вот какие-то разрушительные действия, разрушая все вокруг. Неважно, что... Что же это такое? Неважно, что меня окружает, главное, вот моя какая-то цель утопическая. Человек говорит, думает, чувствует. И знаете, здесь скорее женщина-фантазерка, Луны много, вторая Луна. Неважно что, неважно как, главное, вот чем скорее, тем лучше. И я знаю, что вот это случится. У вас в ближайшем будущем немножко туча поднавалила. Вы можете отличаться либо... Вот настроение слегка пессимистичное.
и вас этот пессимизм угнетает. Это может, знаете, вот выражаться в каких-то внешних факторах. То есть, например, сконцентрироваться на чем-то не радующем, а наоборот расстраивающем, и потом вот как снежный ком накапливать то, что вас печалит. Либо недавно, либо вот-вот у женщины какой-то воздушной стихии, она либо близнецы, либо весы, либо водолей, у нее вот сбылась какая-то мечта. Вы планы на будущее сейчас будете корректировать события, и вы будете что-то менять. Так, тогда так, говорите. Перемена, загиб. У вас в ближайшем будущем много даете денег, какие-то расходы тратите, видимо, много. Знаете, здесь по этой туче может физически в вашей местности, в вашей локации погода меняться. Вот то дождь, то солнце. Здесь дождь. Вот из окна смотрите. Так, вы в плане творчества либо какого-то проекта что-то будете опять передумывать, раздумывать, корректировать, изменять, исправлять. Женщина какая-то рядом с вами очень непрактичная. Вас это может раздражать. Так. Ситуация вроде не рабочая, а человек вот как должен исполнять какую-то работу. Человеку поручена какая-то работа, какое-то задание, хотя этот человек не работает, например, на вас или на кого-то. Человек нехотя или по каким-то причинам вдруг оказался в роли вот работника или подчиненного. Кто-то об стену головой бьется. Вы что-то бессмысленное можете сейчас совершать. Знаете, и на это очень много сил и энергии расходуется. Это вот диалога с человеком касается. С кем-то разговариваете, но это бессмысленно. Вот так примерно я вижу ситуацию. Так, у вас может либо отмениться встреча, либо перенестись, но она вот в моменте, когда ожидаете, не состоялась. Вот двоякость какой-то информации. Это двойка с Луной. Вам поступит какая-то не очень правдоподобная информация. И она объективно странная. То есть вы получаете что-то, читаете или слышите что-то, и эту ситуацию эту информацию хочется перепроверить. Вот она как будто бы неправильная. Здесь женщина играет с кем-то, да, по букве А, скорее всего, ребенок. Какая-то, знаете, игра играет мать, например, с ребенком. Вы такую картину. Да что ты будешь делать? Вы такую картину видите. Второй раз за отливку такого у меня еще не было. Настроение как будто бы в ближайшем будущем. Вот амплитуда высокая. У меня то загорается, то тушится. И это очень резко происходит. То есть непланомерно, вот правильное слово. Как резко начинается, так и резко тушится. Вас как будто вы знаете, в ближайшем будущем будут то ли на середине некого процесса прерывать, то ли постоянно необходимо на другие обстоятельства, на другие факторы обращать внимание. То есть нельзя сконцентрироваться на чем-то. Вот такой момент.
Вы с кем-то меняетесь, обмениваетесь знаниями. Вы кому-то, и человек поглощает. Доносите что-то, может быть, обучаете кого-то, может, репетиторство, я не знаю, чем вы занимаетесь. Знаете что? Здесь что-то не то с деньгами, и человек может... Вы можете узнать о том, что у какого-то человека есть тайные долги. Какая-то сумма денежная. Вам скажут о том, что у человека какая-то проблема финансовая, то есть человек, скорее всего, должен деньги. У вас какая-то ситуация, как будто бы... Вот я сказала о пессимизме, то растеряли оптимизм, то опять его нашли. Вот такой момент. Если печалитесь, особенно сейчас или в недавнем прошлом, то эта печаль пройдет чашу. Голова вверх поднимается. С надеждой на что-то смотрите, с какой-то радостной надеждой. Какая-то женщина очень эмоциональная придет с подарками. Вот либо дорога короткая, либо к вам, например, визит совершит. Очень эмоциональная эта женщина может, например, вспоминать что-то, либо рассказывать о какой-то ситуации и вот всплакнуть. Очень эмоциональная. Воды много. Эмоциональность с вами связанная, она в каком-то процессе. То есть вам какой-то процесс, вот двумя чашами, вот с каким-то человеком, идете эмоционально в процессе, сложно что-то делать. Или какой-то процесс, несложный физически, но сложный эмоционально, в эмоциональном плане. Вот так вы говорите. И здесь вы вот с кем-то вдвоем то ли ношу несете, то ли с кем-то вдвоем эмоционально объединены. Что это такое? Так, мои дорогие, вы будете... Отталкиваете снежинку. Вы либо... Вряд ли сейчас у вас холодно, или вряд ли сейчас у вас зима, но вы скорее будете либо подготавливаться, либо вот обороняться от чего-то, связанным с тем, что будет происходить зимой, в холодное время года. Подготавливаться, готовиться уже сейчас, вот как будто бы строите что-то защищающее от того, что будет происходить зимой. Там, я не знаю, что вы будете делать, что может быть, печку строить, готовиться, вот что-то складывать перед зимой. В таком ключе очень скоро. У вас как будто бы в каком-то деле, 7, придет просветление. Просветление, свет, улучшение в делах. Если был спад, особенно вот сейчас. Вот такая картина, мои дорогие, на ближайшее будущее получилась в воске. Пусть все ненужное нам, негативное, останется в этой отливке, а на самом деле сбудется и проиграется только счастье, позитив, радость, свет, мир, любовь, здоровье и благополучие. Спасибо вам за внимание, всем чудесного вечера и пока-пока.